Ну вот, наконец-то я убил во второй раз мотор XR250 R169 FFMM. Что-то из этой серии. Вчера после покатушек он еще жил, сегодня он помер. Сейчас мы имеем вот такой звук в двигателе. Компрессия пропала почти, мотор не везет. Будем разбирать, смотреть. Потом покажем, что с ним произошло. С данным двигателем. Ну, по крайней мере, до сюда доехал 10 километров. Начинается разбор данного двигателя. Масло Матюль. Черное да нельзя. Пробега месяц. Масло походу кранты. Это, кстати, все, что набежало из данного мотора. Хотя при выезде замеряли, было нормально. Ладно, полезем дальше. Ну давай! Дергивай, будем смотреть. Да хорош, она отлетела. Шайба только на не проехать. Где-то еще четвертая. Че ты там увидал? Какой? Где? Распредвал. Опа, нихуя. Нихуя им. Не, нихуя. Да нет, он целый вроде. Рокер. Рокер. Где? Куски рокера. Ролик подшипника. Это рыба, все, рыба. Вот ролик выпал. Это раз. Вот запчасть рокера. Это два. Ну, рокера у нас есть, да, по-моему? Да, А есть. вот он не прет, он не открывает, наверное. Не едет. Он нихуя. На Он мамоке как, встает. как А он кто вообще это? едет? Впуск, выпуск. Кто это? Впуск. Впускной. Вот тебе, Опять. смотри. Я тогда же тоже впускной оборвал. Тут еще он. Кстати, от подшипника Да, запчасти. Нормально. Ну что, ЦПГ-то будем скрывать дальше? Смотреть. Смысла нет. Как Чё? нет смысла? Нихуй скроем. Поржем, что? Ладно, давай. Подожди, еще не так все просто. Скрытие. Ой, что-то там масло дохуя. Поршни. Не, надо. Нет, нормально, да? Что у нас, клапана? Опа. Ну это запчасти, которые отломились, выпали. Это рокера, хули. Рокера выпадают. А, подшипник? Вместе с подшипниками, со всякой хренью, Шайба перхотью. какая-то еще. Короче, все, что развалилось в башке, нахуй. Все, клапана на Мы притирку. тут башку в металлолом же сдали. Мы с ним сняли же вроде все. Ничего мы не трогали, там все лежит. И заебись тогда. Шевели поршня. Ой, блядь. Нихуя. Охуеть. ЦПГ 2 месяца. Продолжаем вскрытие дальше. Походу оно уже умерло. Чайно. И башмак, что ли, отпал? Нет. Нет, сейчас посмотрим, вообще поршень живой, нет, блядь. Да, похоже, нет. Это масло черное. Так там кольца все что-то или залегли, или хуй их знает. Сейчас посмотрим, хуй. Залегли, нахуй. Ну. И тут задрано, да? Че, задрало? Котел тоже? Да, нет. Нормально. Что тебе не нравится? Задрано. Чуть-чуть подрано, но не критично. Блядь, почти не ощущается, пальцем-то выработать. Да, что там? Ну, короче, котел еще пойдет, да? Там хон уже, блядь, Нет, там. уже нет. Новые кольца, нахуй, и все. Не, ну этот палец-то живой. Помери, у тебя есть эллипсометр? Хуй его как мерить, нет у нахуй, тебя вообще эллипсометра? похуй. Гидрометр, может? А? Потом привезет, померяем. Ну, вроде здесь что, Гидрометр, жить будет. эллипсометр, как?